Привет! Пару недель назад у меня появился такой классный пылесос Hoover FD22L. Легкий и маневренный. У нас в хозяйстве есть большой моющий пылесос, которым мы пользуемся раз в неделю для влажной уборки. А этим пылесосом мы пользуемся каждый день. В комплекте идет блок питания, который подключается в это гнездо. Съемная батарея, заряда которой хватает на 20 минут. Этого предостаточно, чтобы делать ежедневную быструю уборку в течение недели. Пылесос запускается с помощью нажатия вот этой кнопки. Также его можно запустить с помощью фиксатора. В комплекте к нашему пылесосу было две насадки: щелевая и мини-турбо. Они очень легко одеваются и снимаются. Эта насадка позволяет легко маневрировать в труднодоступных местах. Пылесос легко собирать, разбирать, а главное очистить. Для очистки пылесборника необходимо нажать вот эту кнопку, открывается дно пылесборника и весь мусор оказывается в мусорном ведре. Пылесборник можно помыть. Он снимается нажатием кнопки. Внутри пылесборника сетчатый фильтр и циклонный сепаратор, который тоже можно снять и помыть. Тут есть еще один фильтр для выходящего воздуха, его тоже можно помыть. Я рекомендую этот пылесос всем, особенно тем, у кого есть маленькие дети и домашние животные. А теперь за уборку.